Я думаю, многие слышали такой звук от своего Мерседеса. Поперечные рычаги. В руках у меня причина скрипа на вашем Мерседесе. В данном случае это поперечный рычаг. Влага попадает под пыльник на шаровой, вымывает оттуда смазку, появляется коррозия, соответственно, появляется скрип. То же самое происходит с продольными рычагами, с рычагами просто нижними, где есть просто одна нижняя шаровая. Вся та же схема, скажем так. К сожалению, шаровая не меняется. Здесь нельзя ее перепрессовать, отремонтировать, и приходится менять рычаг в сборе.